Привіт Ютуб та жителі соціальних мереж. З вами Міша Цой, шановні мешканці Трускавця, навіщо ви так загаджуєте курорт міжнародного рівня? Конкретно вашу домівку. Зараз я за тих дворників, які тільки числяться, а може не числяться, а може за них беруть гроші хтось. Які Який... от Міленін. Я буду дещо прибирати. Шановні слухачі, трускався. Мене є порада для вас, як навести лад конкретно порядок чистоту в нашому місці. І не тільки на центральних вулицях, там, де мерія. Повторюйте за мною, так як я зробив. You... <з upgrade> І кожен от хоча б так як я віднесе такий шматочок сміття в певний смітник, місто вже буде набагато чистішим. Я мішасу, як прибрав цей клаптик землі. А питання для кого? Хто замітить? Ви що думаєте, що я за вас буду прибирати? Алкоголіки, хулігани, туніяси. Шановні ютюбовці, прибирання це не тільки чистота, не тільки зарплата. Ну В кого вона є, звісно, кому дають часто. Але піскультура. Зарядка для бодрості духа і тіла. Я тепер став здоровий, бодрий духом, сильний духом. А сила духу це одне з найкращих якостей моральних людини. Після такої ударної роботи, ну не дуже ударної, такої прибирання позаду Міленіва, я вам розкажу свій віршик на злобу дня, ну на користь дня. все-таки связано с день, днем медика, называется чипы риска доктора. Чипы вы знаете, что это такое, а доктора – ведомо. Итак, чипы доктора, вы русскую мову. В этот век бешеных нанотехнологий и подуставших малость породий смекнули кандидаты в доктора, как бы вылечить все население, когда не нужно будет даже банки варенья. Один ученый дал простой рецепт, и не надо всякий фарингосеп. В задницу каждому чип зашиваем, и человек здоров, и деньгу зашиваем. Потянулись к клинику толпы страждущих. Подставляй задницы, даже не крадущись, Не крадущись. Все будут здоровы, пройдут все болезни. Ты деньги заплатил? Молодец, вот твой порядковый номер. И что больше, не пил. Дело в том, что чип это хорошо. Но платить нужно взнос каждый месяц еще. Иначе интернет отключит код и вернутся все болезни. Вот так, вот-вот. Придумано здорово, ведь не нужны совсем доктора. И аптеки, и больницы, вот такие вот дела. Не болеет вовсе никто, никто не спит. Все работают так, что ветер трещит. И не нужно вовсе кушать. А зачем? Всех питают компьютеры. Включил батарею и погнал, как на скутере. И не надо секса, чипы делают все. Так просто и хочется много еще. Но попал, попался один чип-доктор, который имел остатки совести. Ведь все детали связаны и обязаны проявлять полное взаимопонимание и обращать друг на друга внимание. Компьютерные гении изъяли вредный чип, но было поздно. И вернулся в норму у населения генотип. Куда приятнее пить водку с чесночком, чем заряжаться электроном, медиком. Вернулось все, и бывшие печали, и слезы, смех, и посиделки тролливали. Задумались правители, как дальше жить, ведь это все необходимо накормить, а будь одеть, и чтоб в кармане был пятак. Не получается, карамба, все не так. Стыд, совесть, честь и справедливость, это хорошо. И чтобы тебе, чип доктор, ненароком не пришел, представь себя и от души посмейся над собой. Не только тот, кто веселится над другими, тот герой. Ну что, чиновники ютубовцы, жители Трусковца, мешканцы, я думаю, что вам будет полезна моя парада. И я надеюсь, я в том уверен, что скоро наше место станет хоть трошки чистейшим. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал и до встречи!